Прежде всего, я всех хочу поблагодарить за то, что вы сегодня выбрали время для нас и познакомитесь с нашей интересной темой. Темы, касаемые для женщин, для их здоровья, для их красоты, для их молодости. Это действительно для нас великая честь и большое счастье принимать в Российской Федерации такого замечательного доктора. Доктор Жерар Салама работает непосредственно с Люком Монтенье, с Нобелевским лауреатом, который занимается антивозрастной медициной. Сегодня наша встреча посвящена тому, чтобы мы больше и глубже познакомились с интересным направлением гормонозаместительной терапии для женщины, как видят это французы. И, безусловно, еще один из важных вопросов – это репродуктивные функции женщины. Просим любить и жаловать нашего замечательного доктора Жерара Салама. Сейчас во Франции, например, если мы говорим про Францию, 10 тысяч людей уже, которые перешагнули за 100-летний вот этот рубеж. En 2050. А в 2050 году 150 000. Их будет 150 тысяч таких людей. Et bien sûr partout aussi dans le monde. И, естественно, это не только во Франции, но и во всем мире. Voilà, c'est un chiffre pour donner une idée de ce qui va se passer. Эти цифры, чтобы вас немножко заставить призадуматься о том, что как быстро мы шагнем вперед вот в этом вопросе. Donc on est revenu en arrière avec maintenant, oui, tout le monde. Сейчас практически все в той или иной степени подвержены гормонозаместительной терапии, французские женщины. Dans une manière très ciblée, bordée, vous voyez ce que je veux dire? On fait attention. Но эта гормонозаместительная терапия очень индивидуальна, практически для каждой она своя. И на протяжении всего периода, пока женщина принимает эти препараты, она находится под очень тщательным медицинским наблюдением. Évidemment. Конечно, есть противопоказания к гормонозаместительной терапии, она не для всех однозначна. Et d'une manière générale, и сейчас очень важный момент – это то, что гормонозаместительная терапия проходит через кожный покров. Nous avons des tests aujourd'hui qui nous permettent de dire. Есть очень четкие сейчас медицинские тесты, по которым можно определить жизнедеятельность яйцеклетки любой женщины, которая находится уже в продвинутом возрасте. Бывают женщины, у которых уже нет резервов. Вы же знаете, что все мы, маленькая такая ремарка, рождаемся с определенным резервом яйцеклеток. И если у женщины в этом возрасте уже может быть исчерпан этот резерв яйцеклеток, или они могут быть очень некачественные. Это все зависит от каждой женщины. Можно в 45 лет быть в прекрасной форме, рожать многих детей, а можно и в 40 лет уже потерять вообще эту возможность. В данном случае, если врач видит еще все-таки запас вот этих яйцеклеток, то гормональная терапия может продвинуть женщину вот дальше. Jusqu'à 42 ans on peut, 42-43. 44-43 года – это средний возраст, когда можно еще иметь ребенка. Avec une aide thérapeutique hormonale. Конечно, с возможностью терапевтической гормональной. On peut aujourd'hui par nos techniques, quand les femmes ont plus de 45-46 45-46 лет, если есть вот этот определенный резерв, можно с определенными лекарствами продвинуть это вперед и родится малыш. Очень много сейчас женщин, которые задумываются над этим вопросом, и поэтому в 40-42 года можно заморозить свою яйцеклетку, конечно, и потом подсадить ее даже в 48-50 и после 50 лет, когда уже организм начинает меньше вырабатывать своих гормонов. При подсадке вашей яйцеклетки замороженной тогда и при определенном медикаментозном лечении, когда вам даются эти гормоны, ребенка абсолютно можно выносить и родить здорового малыша. Но тоже не надо забывать, что после 50 лет очень важен здесь такой момент, как кровообращение. Это может быть опасно для здоровья просто. И, например, если мы говорим о совсем продвинутом возрасте, после 60 лет, очень сейчас много случаев, когда женщины рожают после 60 лет, он именно подчеркивает эту возрастную планку.
на 100% она рожает не со своей яйцеклеткой или со своей замороженной клеткой раньше, и вот тогда риск инсультов очень велик. С одной стороны, как бы рождение вот в таком продвинутом возрасте омолаживает, можно сказать, омолаживает женский организм. Почему? Потому что всегда на протяжении вот этой подготовки к беременности, самой беременности, даются эстрогены, это женские гормоны, которые попадают в организм женщины и которые таким образом омолаживается, естественно, потому что их находится в избытке. Но здесь есть и минус, потому что это тоже опасно для здоровья, иметь очень много эстрогена. Подталкивают эту беременность, эстрогены получает на 50 раз больше женщина, чем как бы в обычном. Это очень частый такой феномен, но не обязательно вот в 40 лет он обнаружится, потому что это начинается с 15-летнего возраста. Это потом приводит к синдромам поликистозных яичников. C'est un phénomène qu'on traite très facilement aujourd'hui. Это очень легко излечиваемый болезнь, как бы феномен, и потом все совершенно встает в свои места. Ces ovaires sont Мы называем этот феномен ленивые яичники. Deuxièmement, Когда ils donnent des troubles яичники не ovulatoires. работают так, как у нормальной женщины. Ils ont donnent des troubles d'ovulation. Ленивые яичники, они дают овуляцию совершенно неправильно. Et bien évidemment, ils sécrètent un peu de testostérone, donc on a toujours un peu de pilosité, un peu de И когда тестостерона много, это, конечно, для женщины тоже, потому что вот начинаются эти волосики везде, это ее проблемы, которые тоже ее волнуют в плане эстетики, и надо их C'est un problème chez nous qu'on gère parfaitement bien et très facilement. И во Франции эти проблемы очень легко Очень решаются. легко. Очень C'est легко. On les empêche, d'abord on a des traitements, on les empêche de travailler, on les bloque d'abord. Сначала не гормональными средствами эти яичники как бы ставят в такое состояние отдыха, а потом при помощи гормональной терапии, но очень такой сибле, которая точечная гормональная терапия, они начинают включать эти яичники так, чтобы они работали без лени. C'est un petit problème. Как бы хорошо. C'est un petit problème. Это очень маленькая проблема, с которой сталкивается доктор, он Enfin, pour говорит. nous. Для меня, он говорит. Alors, si une femme n'a pas eu de Если traitement женщина hormonal до à 65 65-70 ans, on ne лет démarre не pas un traitement. была под наблюдением врача и не занималась гормонозаместительной терапией, это назначать Non. нельзя. C'est pas pour ça qu'on ne fait rien. On fait des choses. Можно делать другие вещи, но гормональную терапию Bon, не c'est là делают. que les traitements antioxydants, contre Тогда les maladies вступает neurologiques, sont très importants. лечение антиоксидантами. Le deuxième, Второе, надо заниматься лечением против остеопороза. et enfin, bien И sûr, эстетического плана все процедуры, если она, конечно, хочет это ее омолодит. premièrement, il faut faire les tests pour voir, et puis après on a la vitamine D préventive, Витамин D в больших количествах, les biphosphonates, бифосфонат. ça c'est le nom chimique. Le nom chimique. Это химическое название, как бы лекарство может быть другое, но активная Une составляющая должна быть une alimentation бифосфонат. riche en laitage, Очень важно правильное питание, оно должно быть содержащее много молочных продуктов. activité physique, Физическая, конечно, активность. beaucoup sont traités par des traitements naturels. Очень много доктор прописывает именно натуральных гормонов. Гормонов натурального происхождения, фитогормоны. И они работают да, Очень мягко и очень неагрессивно. Mais rappelez-vous une chose, c'est qu'avant les femmes grossissaient à la ménopause, parce qu'elles n'avaient pas de traitement. Раньше женщины гораздо быстрее набирали вес, потому что они не принимали, наоборот, гормонов. То есть это C'est le contraire, ça veut это dire que la régularisation de l'équilibre hormonal, de disbalance, регуляризация гормонального баланса в организме, он и приводит к тому, что вы не будете набирать вес, а не наоборот. et il faut surtout adapter à chacun, parce que si on donne trop, Задача каждого врача найти минимальную
дозу, при которой женщина будет и прекрасно себя чувствовать, и не набирать килограммы. Потому что если эту дозу в избытке дать, она будет поправляться. Если недостаточно, то она будет плохо себя чувствовать, эти всякие там приливы и все остальное. Un traitement bien adapté doit faire maigrir. Un traitement bien adapté doit même faire maigrir. И правильное назначение, оно даже позволит вам похудеть при уже менопаузе. Et qu'à partir de 35 ans, ça commence. До 35 лет он считает, что это вот великолепный возраст, когда в большинстве у женщины нет проблем, она не испытывает их. Il ne faut pas inquiéter les femmes. И до 40 все может быть, но после 35 лет здесь уже надо вот немножко, может быть, что-то подрегулировать, а может быть и нет. Это тоже от каждой. À partir de 41 ans, chaque année, il y a une destruction ovulaire importante de la destruction de la qualité ovulaire. А вот уже после 41 года начинается ежегодное уменьшение нашей фертильной возможности. Во-первых, гормоны – это то необходимое, что поддерживает метаболизм клетки. Si les cellules de la peau, par exemple, ont un mauvais métabolisme, elles vont. Что такое вообще старение? Это разрушение клеток, да, когда клетки наши разрушаются. И вот доктор считает, что если мы говорим о женском как бы старении, да, то у нас оно начинает, ну так вот серьезно идти после 45 лет. В период пременопаузы. Diminution des oestrogènes. Эстрогены, которые уменьшаются. Diminution de la progestérone. То есть у женщин два основных гормона. Это эстрогены и прогестероны. Уменьшение эстрогенов, уменьшение прогестеронов. Diminution de la sérotonine dans le cerveau, qui est important. Уменьшение серотонина в мозгу, это очень важно. Diminution de la testostérone, qui est l'hormone de la libido. Уменьшение тестостерона, это мужской гормон, который присутствует в нашем организме и который приводит к уменьшению либидо. Diminution de la DHEA, qui est d'origine surrénale. Уменьшение гормона ДЗЭС, это то, что надпочечники наши вырабатывают. Это очень важно тоже. Et globalement, и потом приводит к изменению вообще функции всей вот нашей системы. Dans cette destruction cellulaire interviennent les hormones, les oxydants, plein de molécules qui font que ça détruit les cellules. Si on arrive à bloquer ce processus, on va bloquer le vieillissement. И надо обязательно блокировать этот процесс. Как только мы сможем его заблокировать, вот при помощи антиоксидантов и так далее, и плаценты, конечно, и мы победим старение. Par contre, aujourd'hui, on a un autre domaine. Сейчас в наше время стало очень влиять вот загрязнение, вот то, что происходит у нас с окружающей средой. Pesticides. И пестициды именно, которые влияют на разрушение. C'est une catastrophe. C'est une Это catastrophe. катастрофа. C'est 10, 5, 45%. Сейчас мужчины, которые не могут иметь детей по причине, да, их спермы, которые недостаточно, 45%. Это раньше это был 0. Нет, это везде. Нет, это во всем мире, везде. La première cause aujourd'hui, c'est les hommes. Первая причина бесплодия, если мы будем говорить о бесплодии, это мужчины. Qui sont faibles, pas forcément infertiles, mais qui sont faibles. Нельзя сказать, что они полностью бесплодны, но они очень слабы стали. On considère aussi que le stress joue beaucoup sur le métabolisme aussi hormonal. Стресс очень тоже много. Вот та стрессовая ситуация, в которую мы наших мужчин вводим, и они сами себя вводят там работами и так далее, тоже разрушает. C'est un problème mondial, je veux dire, c'est un problème mondial. On a plus если мы d'infertilité. говорим вообще о бесплодии, как бы вот как феномене, сейчас в нашей жизни оно стало просто кричащим уже по всему миру. On pourrait rajouter aussi peut-être le mode de vie des femmes qui travaillent beaucoup, qui sont aujourd'hui sur, vous voyez ce que je veux dire, qui travaillent énormément, ça peut être un élément aussi. И женщины тоже с тем, что они вот так безумно много работают и строят свою карьеру, зменшивают возможности забеременеть. Si on a des cycles irréguliers et de mauvais cycles,
on retrouve le même problème pour faire le bébé. Donc le problème se pose au moment où la femme Когда вот есть проблемы, вот как мы говорили с ленивыми яичниками, когда вот la они pilule est un traitement. начинают La contraception, поликистоз делать, voilà, да? la pilule est un traitement. Вот эту вот пилюлю, ну, противозачаточную таблетку он назначает даже девушкам, которые не живут половой жизнью, да, C'est un для traitement. того, C'est чтобы un traitement. это лечение. Ça c'est bien, mais ça change rien pour la, ça change rien pour la И это fertilité. абсолютно не влияет ни в положительной, ни в отрицательной стороне на деторождение. Au moment du bébé, s'il y a un Нельзя problème, говорить, on что cherche, пилюли s'il y a un играют, problème. ну, вот эти противозачаточные таблетки играют как положительную, так и отрицательную роль. Они не, на деторождение они не имеют никакого Je pense que ça fait Просто partie. именно длительное Oui, употребление, оно не mais будет... je pense que ça fait partie. Chez nous, on met de plus en plus de stérilets chez les femmes jeunes. De plus en plus. Но во Франции, это не относится к гормонам, не гормонам, но во Франции очень много женщин сейчас переходят на спирали. Женщины, которые еще не рожали. Pas pour ne Pourquoi? pas, parce que ça fait partie d'une demande de la part des patients qui ont eu un peu peur avec les histoires de Значит, многие женщины переходят на спираль просто потому, что считают это более Натурально. удобным, Натурально. это более натурально как-то, да. И потом это связано с тем, что раньше вот это то поколение, давнишнее, которое уже сейчас не существует, противозачаточных пилюль, содержали не совсем правильный баланс. Ну да, это первое поколение, и были проблемы с кровообращением, вот со всеми делами. И как бы в память, вот у вас это как бы гормоны, да, в России, а во Франции, значит, это противозачаточная таблетка. Ну, сейчас уже в меньшей степени. On a donné aussi beaucoup de pilules très légères, contraceptives. Сейчас очень есть легкие по составу À 45 ans. À 45 ans. таблетки, вот эти вот À противозачаточные. 45 ans, pour le disbalance, pour limiter le disbalance hormonal. И даже вот он их выписывает даже женщинам в 45 лет, которые не должны как бы предохраняться. Вот, но чтобы скоординировать и сбалансировать Voilà. вот этот Pas вот pour la contraception, pas pour la гормональный contraception. баланс. Но не для контрацепции, конечно. Мы рады и счастливы знакомству. Благодарим вас за этот интересный разговор. И, конечно, приглашаем всех в нашу клинику. И непосредственно к доктору Жерару Солома на прием. И в Париж в том числе. Светлана всегда будет в сопровождении. Мы все это организуем. Не проблема. Спасибо вам. Спасибо вам. Merci beaucoup. большое. Merci beaucoup. Спасибо. Merci.